Друзья, добрый день! Сегодня мы с вами повторим переходное время глагола и будущее предположительное время глагола. А потом будем тренироваться, используя местоимения «мы», «вы». Приступаем! Давайте для начала вспомним известные нам формулы. Переходное время глагола – это основа глагола, плюс суффиксы «а», «е» и краткое, и плюс личное окончание. Предположительное время глагола – это основа глагола, плюс суффиксы «а», «е», плюс суффикс «р» и плюс личное окончание. Мы с вами уже анализировали данные формулы и выяснили, что начало и конец формул похожи, а именно основа глагола плюс суффиксы «а», «е» и плюс личное окончание. Отличие в том, что в предположительном времени мы добавляем суффикс «р». Самые внимательные увидели, что нет буквы «и» краткой, но мы же ее ставим, если основа глагола заканчивается на гласную. В нашем случае, если будет заканчиваться на гласную, то мы будем добавлять суффикс «р». А если на согласную, то тогда суффиксы «а», «е» и потом суффикс «р». Теперь вспомним личное окончание. Мен, я, личное окончание мы, мен. Сен, ты, личное окончание сын, сен. Значит, и для суффиксов мы и вы будут окончания, похожие на местоимения. То есть без мы будет личное окончание мы с мес, с вы будет личное окончание с сес. Теперь давайте посмотрим полную формулу. Переходное время глагола – это основа глагола плюс суффиксы «а», «е» и краткое плюс личное окончание. А какие у нас личные окончания? Это мын, мен, сен, сен, мыс, мес, сыс, сес. Предположительное время глагола – это основа глагола плюс суффиксы «а», «е», «р» плюс личное окончание. Какие личные окончания? Такие же, как в переходном времени глагола. А именно мын, мен, сен, сен, мыс, мес, сыс, сес. Давайте разбирать на примере. Жену – побеждать. Жен плюс е плюс личное окончание – это у нас переходное время глагола. Женемен – я побеждаю. Женесен – ты побеждаешь. Женемыс – мы побеждаем. Женесыс – вы побеждаете. Попробуйте перевести «я тебя побеждаю». Мен сене женемен. Молодцы. Мы будем вас побеждать. Без сезде женемыс. Дальше. Жену побеждать, но рассматриваем предположительное время глагола. Формула жен, основа, плюс е, поскольку заканчивается на согласную н, плюс р и плюс личное окончание. Получаем женермен. Я, возможно, буду побеждать. Женерсен. Ты, возможно, будешь побеждать. Женермес. Мы, возможно, будем побеждать. И женерсес. Вы, возможно, будете побеждать. Ты, возможно, завтра победишь нас. Как у вас получилось? Сен ертен безде, женер сен. Вы, возможно, в горах победите меня. Сен тауда, мене, женер сес. Тасу – возить, носить. Тас плюс а плюс личное окончание. Какое время глагола?
Правильно, переходная. А тас плюс А плюс Р плюс личное окончание – это верно, предположительное. Значит, получается, тасамас – это мы везем, тасасас – вы везете. Хорошо. Тасармас – мы, возможно, будем носить. Тасарсас – вы, возможно, будете носить. Я с гор несу воду себе домой. Мен таудан уйме сута саман. Откуда исходный падеж таудан? Куда несу? К себе домой, в свой дом. Мой дом уем. И куда будет суффикс е, дательно-направительный падеж. Без сеяжайдан кулпанайды, танкурайды, және каракатты да самос. Правильно. Мы с дачи везем клубнику, малину и черную смородину. Ты, возможно, будешь возить шкаф на машине. Это предположительное время. Сен шкаф ты, машина мен, тасарсен. Мы помним, что едем на машине, возим на машине. Машина будет стоять в творительном падеже. То есть чем? Машиной. Вы, возможно, будете носить своей бабушке вкусную еду. Своей, то есть вашей. Сес ажинезге дамде ас тасарсас. Сину верить. Без мы синемас. Мы верим. Синермас. Мы, возможно, поверим. Сес вы. Как будет? Переходное и предположительное время. Правильно. Синесис. Синерсис. Следующее местоимение мен я. Конечно, синеман, синерман. Сен ты, синесен, синерсен. Молодцы. Попробуйте перевести. Без даригерге синемас. Мы верим врачу. Мен емшеге синерман. Я, возможно, поверю знахарю. Вспоминаем, на прошлом занятии мы проходили, как образовываются слова, которые обозначают профессию человека. Дари лекарства, добавляем гер, получаем даригер, врач. Ем лечение, ем ше, добавляем ше, получаем знахаря. Сес басшага синесос. Вы верите начальнику. Бас – голова, басш – начальник. Тыгу – шить. Мен – я. Попробуйте сделать переходное время и предположительное. Тегемен, тегермен. Сен ты. Тегесен, тегерсен. Без мы. Тегемес, тегермес. Здесь ер стоит, потому что мягкое. Сес вы. Тегесес, тегерсес. Отлично, идем дальше. Составляем предложение. Ты завтра будешь шить новую юбку. Это переходное время. Сен ертен, жана бельдемщине, тегесен. Без саган синемас. Конечно, мы верим тебе.
Вы, возможно, будете верить вашим ученикам. Siz okuşlarınızga senirsiniz. Разбираем оку – учить, окуши – это суффикс ши, который предполагает образование профессии. Оку – учить, окуши – ученик. Окушилар – это много учеников. Дальше, чьи ученики? Заодно вспоминаем порядок добавления аффиксов. То есть ваши ученики. Окушиларınız. И кому? Дательно-направительную падеж. Добавляем окончание га. Мы, возможно, будем шить послезавтра шубу. Без bürse тонды тегермес. Мы сапожники. Етек сапог, как будут сапожники. И добавляем личное окончание. Не забываем без етекшемес. Ну, можно и добавить окончание множественного числа. Етекшелеремес. Мы шьем сапоги. Без етектерде тегемес. Следующее слово устау – держать. Обратите внимание, что основа уста заканчивается на гласную. Без мы, как будет переходное и предположительное времена глаголов. Устаймыс и устармыс. Видите? В переходном времени глагола мы добавляем и краткую, а в предположительном, поскольку уже заканчивается на глас, то мы добавляем только букву, суффикс «р». Дальше, сэс, вы. Правильно, устайсыс, устарсыс. Мен я, устаймы, устармын. И сен ты, устайсын, устарсын. Вы, возможно, держите в руке мое лекарство. Какое сложное предложение. Вы сейчас переведете. Сес колынызда дәрімде устарсыз. Разбираем. Кол рука, колыныз ваша рука. Колынызда в вашей руке. Дарья лекарство, дарим мое лекарство. И устарсыз, мы только что смотрели, это предположительное время глагола. Мы держим книги дома. Здесь обратите внимание. Мы держим в своем доме свои книги. Без кітаптарымызды ойымызде ұстаймыз. Демалу – отдыхать. Без. Правильно. Демаламыз, демалармыз. Сіз, вы. Демаласыз, демаларсыз. Мен, я. Демаламын, демалармын. И сен, ты. Демаласын, демаларсын. Очень хорошо. Составляем предложение. Без жұмада қонақта демалармыз. Мы, возможно, в пятницу будем отдыхать в гостях. А теперь попробуйте с русского на казахский перевести. Вы со своим мужем отдыхаете в театре. Күйеуі Сіз күйеуіңізбен театрда демаласыз. Следующее слово шығу – выходить. Без мы, как будем спрягать глагол? Шыгамыз, шыгармыз. Сіз вы, шыгасыз, шыгарсыз. Мен я,
шигамы, шигарман. И сен ты, шигасен, шигарсен. Очень хорошо. Предложение. Без уйден, köşege, шигамас. Мы из дома выйдем на улицу. Вы, возможно, выйдете в парк со своим сыном. Опять-таки со своим, то есть с вашим. Siz oğlunuzбен саябака шигарсыз. Табу. Зарабатывать, найти. Без. Табамыз, табармыз. Siz, вы. Табасыз, табарсыз. Мен, я. Табамын, табармын. Сен, ты. Табасың, табарсың. Біз көп ақша табамыз. Мы зарабатываем много денег. А как будешь? Вы зарабатываете мало денег. Siz аз ақша табасыз. Я найду серебряную монету. Не забываем. Вопросительное предложение. Вопросительных слов нет, значит должна быть вопросительная частица. Мен сәрене табамынба. Сен жаңа мектепте жақсы достарды табарсың. Ты, возможно, в новой школе найдешь хороших друзей. Туру – жить, обитать. Без. Турамыз, турармыз. Siz. Турасыз, турарсыз. Мен. Турамын, турармын. Сен. Турасың, турарсың. Мы живем в многоквартирном доме. Здесь очень много известных вам подсказок нужно использовать. Без көп пятерле уйде турамыз. Если стоит слово көп, аз, числа, цифры, то мы не используем окончание множественного числа. То есть получается көп пятер. Мы знаем суффиксы, как образовать прилагательные. То есть көп пятерле это будет многоквартирный. Уйдом. Здесь не надо никакие окончания, потому что прилагательное плюс существительное. Никаких дополнительных не надо. И добавляем где, то есть где. Это будет местный падеж. Ну и турамыз. Siz жеке жайда, либо жеке уйде, либо дербес уйде, турарсыз. То есть здесь получается три предложения. Siz жеке жайда турарсыз, siz жеке уйде турарсыз и siz дербес уйде турарсыз. Как вы переведете? Правильно, вы, возможно, будете жить в особняке, либо в частном доме. Все эти три слова означают одно и то же, да, частный дом, особняк. Ну, на этом, друзья, первая часть 79-го урока закончена. Через некоторое время выйдет вторая часть. Пока!